Друзья мои, наш очередной репортаж из серф-приюта. Сейчас мы находимся на высоте птичьего полета, полета небольшой птички. 10,5 метров – это скалодром. Спортсмены тренируются, а мы сделаем наш обзор. Въезд в серф-приют. Центральные ворота. Дорога уходит в станицу Должанская. Именно оттуда все приезжают в это место. Станица Должанская где-то в 5 километрах. Здесь база отдыха «Роза ветров», база отдыха «Казачий берег». Так, это граница серф-приюта, это мангальные беседки. Все можно абсолютно бесплатно использовать по вашему усмотрению. Таганрогский залив. Здесь же находится такой трек для занятий питбайком. Так что, если вы хотели приобщить сына или дочь к мототранспорту, можете это сделать чуть ли не с 4 или 5 лет. Такие малыши там вообще ездят. Там и попрыгать можно, и просто по кругу поездить на питбайках. В общем, все здорово здесь организовано в этом плане. Так, парковка автомобилей. Раньше можно было парковаться там, где вы живете, у жилого фонда, но пару лет назад это отменили. Поэтому подъезжаете, разгружаетесь и выставляете машину здесь. Так, здесь же комплекс для занятий на роликах, на великах, трюковых, на самокатах. Сынуля как-то брал с собой самокат. И здесь порезвился. В основном сюда приезжают за ветром, поэтому немного здесь спортсменов. Так, дальше. Тут же теннисный корт, баскетбольный корт. Тоже не сильно они популярны, но некоторые приходят, занимаются. Здесь тренажерная площадка, тренажерный зал. Здесь мы занимаемся зарядкой. Жилой фонд на берегу Азовского моря. Да, вот это Азовское море. От Азовского моря до Таганрогского залива примерно 300, в некоторых местах 400 метров. В этом и уникальность данной зоны. Здесь очень хорошая роза ветров. И если, например, с Азовского моря дует ветер, нагоняет волну, то ветротория берет все свои боксы, цепляет к автомобилям, к тракторам и быстренько в течение 15-20 минут переезжает на Таганрогский залив. И катаемся вот здесь. Ветер сильный, но волны нет. Ветер идет от берега, очень комфортно. Если, соответственно, со стороны Таганрогского залива идет какая-то нагонная волна, сильный ветер, тогда все переезжают обратно и катаем здесь. Но у каждого в телефоне есть Windy, приложение по прогнозу ветра, и уже в 9 часов вечера все это обновляется, и на завтрашний день все прогнозы известны, где будем кататься. Поэтому вы просыпаетесь, идете в столовую. Кстати, вот столовая, бар, пиццерия. И после этого начинаются занятия кайтсерфингом, виндсерфингом. Кто-то на гидрофойле пытается летать. Винг с собой вот этот ручной берет. В общем, чем только здесь не занимаются. Все, что современного есть в этой области, все здесь есть. Хотели познакомиться с ветром, приезжайте именно сюда. Я не могу сказать, что здесь как-то бюджетно, недорого. Нормально здесь. Вы можете на сайте серф-приюта посмотреть, сколько стоит жилой фонд. На сайте ветротории посмотреть, сколько стоят уроки, сколько стоит прокат оборудования. Стоит ли его, например, купить или сначала попробовать, взять в прокат, а потом уже купить свое. В общем-то, это выбор каждого. Жилой фонд тоже на, как говорится, любой вкус, любой кошелек. Есть жилье подешевле. Допустим, в центре серф-приюта есть жилье подороже на первой линии у Азовского моря или же у Таганрогского залива. Вот это называется шайба, ресепшн. Здесь происходят все административные действия. Вписка, выписка и так далее. Можно в прокат взять теннисные ракетки, баскетбольные мячи, самокаты, велосипеды. В общем, все это здесь есть. Рекомендуем ли мы это место? Однозначно. Конечно, рекомендуем. Мы сюда приезжаем 5-й или, наверное, какой? 6-й год, да? 6-й год подряд. Занимались виндсерфингом. Вот в этом году пытаемся встать на кайт. Пока мы как, в болоте. Но думаю, что все у нас получится. Виндсерфинг же получился. Значит, и кайтсерфинг тоже получится. Завтра ожидается ветер. Послезавтра ветер. Будем продолжать заниматься с нашим тренером. Так, ну что, наверное, с высоты птичьего полета достаточно. Посмотрели. Давайте еще по земле пройдемся. Ну что, ребятушки, пошли. Вход, вернее, центральные ворота в серф-приют
Я буду изредка болтать, останавливаться и показывать вам что-то. В остальное время просто чуть-чуть ускорю. Стоянка, ну, собственно, скалодром. Мы были с вами вот там, наверху. Внимание. Марш! Пошел, пошел, пошел! Никита, ты просто... Давай, покоряй. Напомню, что Никита первый раз сейчас покоряет эту трассу. Давай, спокойно, спокойно иди, спокойно. Вообще, я в шоке. Может, еще с первого раза. Отлично, он уже на половине пути. Давай, давай, Никита! Вот, синенько, отлично. Вы стали, но надо поддерживать участников. Давай, Никита, давай. Спокойненько, спокойненько, не гусь. Молодец, молодец, давай, Никита! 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 Это сложный участок. И до балки надо коснуться. Давай, давай, выше, выше, выше. Не сдавайся. Вот иди на этой уверенности, Никит, ты справишься. Молодец. Давай, зелененькая, синенькая. Отлично! Супер! Я не верю, это правда первый раз? Сейчас мы его допросим. Марк, готовься. Категория сёткера. У нас сегодня все вперемешку. Друзья, это шайба рецепция. Ну, грубо говоря, центр базы активных видов спорта. Таганрогский залив. Активности на день. Столовая. Ну, сейчас еще 11 только, поэтому только-только закончился завтрак. Бар. В том зале пиццерия. Кормят вкусно. Магазин спортивного снаряжения. Здесь проходят анимации, мини-диско, дискотеки на открытом воздухе, конкурсы и тому подобное. Детский уголок. Между каждым домиком обязательно пространство для снаряги, парусов, сапов, парафойлов.
Жара градусов 30. Граница серф-приюта. Дальше уже коса, база Элита, база Ундина. Азовское море. Пляж находится чуть дальше, с лежаками, шезлонгами, там мини-бар есть. Но мы предпочитаем купаться прямо вот здесь. Сделали для нас, ну, для нас и для таких же, как мы, вот такую классную лагуну. Смотрите, здесь так клево, чистейшая вода. Кстати, очень многие спрашивают и в комментариях пишут, как вы ездите на Азовское море, там же полно медуз. Друзья мои, это уникальное место. Ну, во-первых, оно уникальное с точки зрения розы ветров. Вот сейчас вообще ветра нет, но все равно, видите, занимаются те, кто начинает, делает первые шаги в виндсерфинге. Так вот, это место уникальное с точки зрения розы ветров и с точки зрения течений. Буквально в 100 метрах от берега начинается течение. Оно вот туда обычно идет. Никогда не видел, чтобы обратно. В основном туда, в сторону Таганрогского залива. Так вот, если шторм и какие-то такие подобные явления, сильный ветер, то да, бывает, что прибивают к берегу медузы, и купаться не очень приятно. Но буквально проходит день, даже меньше, полдня, и все это дело отсюда сносит. Поэтому это место не богато медузами. Именно поэтому оно популярно, в том числе среди тех, кто отдыхает в Ейске. Частенько сюда эти гости, эти люди, туристы, отдыхающие приезжают именно на Должанку из-за того, что здесь в самую сильную жару самая прохладная вода именно из-за течений. И практически никогда не бывает медуз. Друзья мои, повторюсь, они бывают после шторма и подобных природных явлений. Потом их просто сносит. Вот шторм был позавчера. Вчера чуть-чуть было медуз. Посмотрите, какая вода сейчас. Она, ну, я считаю, просто шикарная. И вот здесь мы купаемся. Но я покажу вам в том числе и пляж. И пляж серф-приюта. Камни насыпают каждый год, иначе косу просто смоют. Здесь такие шторма бывают осенью, ранней весной, зимой. Поэтому вынуждены насыпать эти камни, бороться с полицией, с прокуратурой, потому что это памятник природы, заповедник. И здесь как бы вообще ничего нельзя сделать сверх того, что уже сделано. Как серф-приют-то построили, вообще удивляюсь. И, соответственно, все вот эти жилищные помещения для кайтеров, для инструкторов, весь прокат, он на колесах, он мобилен. И тогда, ну, по словам, опять же, наших тренеров, к ним меньше прикапываются. А буквально стоит трактору подъехать, какие-то новые камни сюда сгрузить, тут же приезжают все инспекции. А что, а где? А тут путь миграции зеленокрылых ящериц или каких-то тушканов, сусликов. В общем, тут столько животных, условно краснокнижных, поэтому очень все в плане движа, строительства какого-то, очень все строго. Так, кайт-школа. Здесь мы занимаемся, берем уроки, но пока ветра нет. Так, ну здесь проходит йога. Здесь мини-бар. Здесь проходит фитнес, зарядки, мини-диско на пляже. В прошлом году снимал этот мини-диско, и YouTube выдвинул предупреждение, типа авторские права. Там Люси Чеботина играла «Зачем солнце мне?». Хорошо, что сейчас никто не играет, а то опять очередное предупреждение вышло бы. Так, ну вот пляж, собственно, посмотрите на водичку. Да, кстати, спрашивают еще, а какая здесь галька, что здесь вообще представляет собой. Ну вот, посмотрите, это мелкая-мелкая ракушка. Поначалу ходишь в шлепках, потом привыкаешь и уже ходишь босичком.
Вот такой весь пляж. Мелкий-мелкий ракушечник. Лежаки бесплатные. Ну, если все в приюте проживаете, приходите, ложитесь. Достаточно свободных. Вот вы видите слева свободные лежаки. Ну, в сезон, прям после июля, когда уже массовый поток туристов сюда идет, конечно, лучше занимать их. Сейчас пока июнь. Еще неделю назад ночью было 14 градусов. Холодрыга жутко. Занимались в гидриках. Сейчас уже все разогнало, буквально несколько дней. И началось, ну, условное пекло. Вчера были, кстати, в Ейске. Будет небольшие вставки в ролике по Ейску. Что-то нам не зашло. Суетно так. Отовсюду музыка играет. Одна музыка перебивает другую. Кафешки, кальяны эти. Ну, что-то не то. И заниматься там виндсерфингом и кайтсерфингом можно только при определенном ветре. Потому что занятия идут только с одной стороны. В отличие от ветротории. Вот боксы ветротории, как я вам говорил, они мобильные. Если что-то с ветром не так, очень сильный ветер сюда, то их подцепляют и, соответственно, быстро-быстро тракторами и машинами перевозят на Таганрогский залив. Вот так это происходит. Снаряга классная, под любые потребности. Вот это про снаряга, профессиональные паруса. Вот там учебные дальше. Да, вот здесь учебные, трапы, жилеты. Ну и сюда мы приносим после выхода в море оборудование. Все. Инфраструктура серф-приюта, в принципе, заканчивается. Дальше идет дикий пляж. Можно приехать в том числе на своем автомобиле, но там платные палатки. То есть ты заезжаешь, платишь за то, что встаешь у палатки, какие-то с электричеством подешевле, там в районе 1000 в день, какие-то, имеется в виду без электричества, там в районе 1000, а с электричеством до там 2500 доходит. Вот они начинаются. Раньше это побережье до Казачьего берега было диким абсолютно. Заезжать не хочу, теперь там души, туалеты, все разровняли, убрали мусор, и оно 5 километров платного побережья. У меня будет ролик. Прям переходите по ссылочке в описании, и я иду прям пешком до Казачьего берега и рассказываю про то, что там есть, что вы получаете. Вот все эти машины, которые заезжают, они заезжают через условный КПП. Вот вы видите КПП. И таких 5, по-моему. Пляж Ростовский, пляж Азовский и так далее. Прям на Яндекс.Картах вы можете приблизить это побережье между серф-приютом и Казачьим берегом. И там прям будут такие метки. Прям звоните и можете узнать, сколько это стоит. Можете повозмущаться, как это так, вы приватизировали берег. По-моему, здесь все в аренде. То есть они вот, ну, грубо говоря, разравнивают, поддерживают чистоту, ставят души, туалеты, проводят электричество, проводят, значит, ну, ставят эти палаточки, да. Как-то их можно укрыть. Некоторые приезжают со своими тентами, палаточку с нескольких сторон, беседочку обносят, и, соответственно, вам уже не страшен ветер. И вот таким образом здесь отдыхают. По выходным, вот мы 12 июня приехали, хоть и было холодно, пляж был забит. Каждая палатка была пляж был битком, каждая палаточка была занята. Сейчас, конечно, в будние дни поменьше народу. Так, ну все. По поводу спуска катера, вот тут можно его спустить. Вот стоит МЧСовский катер. Я вам про него рассказывал с вышки скалодрома. Вот машина МЧС, вот катер МЧС. И, соответственно, вот, пожалуйста, вам слип. Но обо всем, подчеркиваю, нужно договариваться заранее с руководством серф-приюта, чтобы сюда въехать. Чтобы все документы были на катер. Номер, регистрация, техосмотр. У вас права, естественно, как судоводителя маломерного судна, маломерной лодки, мотолодки, катера и так далее. Кто интересуется суперсовременными вещами, такими как вот этот парафойл с подводным крылом, да еще и с моторчиком на аккумуляторе, все это здесь есть. Можете приезжать и вкушать. Вечер в серф-приюте.
Какой же кайф. Со стороны Бердянска и Мариуполя заходит большая туча. А это значит, завтра будет ветер. А это значит, для нас самый-самый сок. В общем-то, друзья, задавайте вопросы, комментируйте. Ну и, конечно же, приезжайте сюда. Пока. Александр Николаевич, вам комфортно? Да мне капец так комфортно. Там кто-то едет, да, Свет? Проехал уже. Давай, покажи класс. Нет никакого